Ярость Виктора обрушилась на Анну внезапно, как гроза в ясный день. «Моя мать взяла кредит на 5 миллионов, чтобы купить дом. Нам придется продать твою квартиру, чтобы расплатиться. И не смей перечить, получишь у меня». Его замахнувшаяся рука повисла в воздухе, полная угрозы. Анна лишь слабо улыбнулась, и в ее спокойном голосе не было и следа страха. Эта фальшивая отстраненность была ее защитой, выработанной годами целеустремленности. Еще в университете, изучая экономику, Анна четко выстроила свой финансовый план. В 22, получив диплом с отличием, она устроилась в аудиторскую компанию. Карьера складывалась стремительно. За 5 лет она прошла путь от рядового специалиста до ведущего аудитора. В свободное время Анна инвестировала в себя: курсы финансового планирования, тренинги по инвестициям и личностному росту. Ее страстью были боевые искусства. 3 раза в неделю она посещала секцию айкидо, что давало не только физическую форму, но и внутреннюю уверенность. Личная жизнь до Виктора складывалась менее успешно. Были отношения с умным, но пассивным однокурсником, с амбициозным, но зацикленным на карьере коллегой. Ни одни отношения не продлились дольше года. Анна искала партнера, разделяющего ее жизненные цели и ценности, но поиски были тщетны. Идея собственного жилья возникла у нее в 25. К тому времени она накопила первоначальный взнос, откладывая почти треть зарплаты ежемесячно. Банк одобрил ипотеку на небольшую однокомнатную квартиру, которую Анна с гордостью называла своей крепостью, приглашая подруг на новоселье. 3 года она жила в режиме строгой экономии. Минимум развлечений, одежда по распродажам, отпуск на даче у родителей. Каждый месяц Анна отправляла в банк сумму, превышающую обязательный платеж, стремясь как можно скорее закрыть ипотеку. «Ты с ума сошла!» — качала головой ее лучшая подруга Елена. «Вместо того, чтобы развлекаться, сидишь вечерами дома с калькулятором. Когда я закрою ипотеку, буду развлекаться вдвойне», — отвечала Анна. «Зато у меня будет запас прочности». В 28 Анна полностью выплатила кредит. Это придало ей уверенности. Теперь, когда базовая потребность в жилье была удовлетворена, она стала чаще выбираться с подругами в кафе, посещать выставки, а в конце года отправилась в небольшой тур по Европе. Год спустя она задумалась о приобретении 2-й квартиры как инвестиции. Рынок недвижимости рос, и Анна считала, что сдача квартиры в аренду обеспечит ей дополнительный доход. На этот раз она взяла ипотеку на 10 лет, подсчитав, что арендная плата почти полностью покроет ежемесячные взносы. Однокомнатная квартира в новостройке требовала ремонта, и все выходные на протяжении нескольких месяцев Анна проводила там, контролируя работу мастеров, выбирая отделочные материалы и мебель. «Теперь я официально могу называть себя рантье», — пошутила она, когда первый арендатор заселился в квартиру и внес авансовый платеж. Финансовая подушка позволила Анне чувствовать себя более свободной. Она больше не считала каждую копейку, могла позволить себе качественные вещи, не боялась потерять работу или заболеть. На такой случай у нее был запас средств. Эта уверенность отражалась в ее облике. Красивая, подтянутая 30-летняя женщина с прямым взглядом карих глаз и легкой уверенной походкой. С Виктором Анна познакомилась на дне рождения Елены. Он пришел с общим знакомым, коренастый широкоплечий мужчина с обаятельной улыбкой и внимательным взглядом, русые волосы, аккуратная стрижка, дорогие часы на запястье. Виктор работал в строительной компании, занимал должность заместителя руководителя отдела продаж. «Как это получается, что такая красивая девушка до сих пор свободна?» — спросил он, когда они оказались рядом за столом. «Возможно, потому что подобные вопросы задают слишком многие мужчины», — парировала Анна, но потом смягчилась. «Просто не встретила того, с кем хотелось бы связать жизнь». Вечер продолжился непринужденной беседой. Виктор умел слушать, задавал правильные вопросы, шутил, с ним было интересно. Когда вечеринка закончилась, он вызвался проводить Анну домой.
«Можно я позвоню тебе завтра?» — спросил он у подъезда. Анна согласилась. Их первое свидание состоялось в небольшом уютном кафе. Виктор пришел с букетом лилий, ее любимых цветов. Это был приятный сюрприз, хотя Анна и не помнила, чтобы говорила о своих предпочтениях. «Я спросил у Елены», — признался Виктор с обезоруживающей улыбкой. За ужином Виктор рассказывал о своей семье. «Когда мне было 12, — делился он, — от нас ушел отец. Было непросто, но мама всегда старалась, чтобы мы ни в чем не нуждались». Анна заметила, с какой теплотой он говорил о матери, и это тронуло ее сердце. В конце вечера Виктор настоял на том, чтобы оплатить счет. «В следующий раз твоя очередь», — сказал он с улыбкой. Так они начали встречаться. Виктор был внимательным и щедрым, часто делал небольшие подарки. То принесет шоколад, который она однажды упомянула, то закажет билеты на спектакль, о котором она говорила. Это внимание к деталям покоряло Анну. Первая интимная близость произошла через месяц отношений. Виктор оказался нежным и чутким любовником. После, лежа в ее постели, Анна чувствовала себя по-настоящему счастливой. «Ты потрясающая», — шептал он, перебирая ее волосы. «Я никогда не встречал такой женщины». Отношения развивались стремительно. Они проводили вместе все выходные, часто оставались друг у друга на ночь. Анна познакомила Виктора со своими родителями, те приняли его тепло, особенно отец, которому понравилось, что потенциальный зять разбирается в футболе. Когда пришло время знакомства с его семьей, Виктор немного нервничал. «Мама у меня строгая», — предупредил он. «Не всегда находит общий язык с моими девушками». «Не волнуйся», — успокоила его Анна. «Я умею находить подход к людям». Семья Виктора жила в трехкомнатной квартире на окраине города. Его мать, Светлана Петровна, оказалась статной женщиной с крашенными в рыжий цвет волосами и ярким макияжем. Несмотря на домашнюю обстановку, квартира была обставлена старомодно, но с претензией на роскошь. Тяжелая мебель, хрустальная люстра, многочисленные статуэтки. «Так вот какая девушка покорила моего сыночка», — произнесла Светлана Петровна, окидывая Анну оценивающим взглядом. «Виктор говорил, что ты работаешь в аудите. Должно быть, хорошо зарабатываешь». Разговор быстро перешел на финансовые темы. Светлана Петровна жаловалась на дорогое обучение племянницы в университете, на то, как дорого обходится лечение зубов, сколько пришлось заплатить за новый холодильник. Анна старалась быть вежливой, но к концу вечера ощущала легкий дискомфорт. «Не обращай внимания», — сказал Виктор, когда они вышли из подъезда. «Мама просто беспокоится о деньгах. Жизнь научила. А ты ей понравилась, правда?» Вскоре Анна познакомилась с сестрой Виктора, Ириной, 20-летней миловидной девушкой, работавшей администратором. Ирина произвела приятное впечатление, веселая, общительная, с легкой долей сарказма в разговоре. «Братец наконец-то привел домой нормальную девушку», — заявила она. А то предыдущая была такая пустышка. После полугода отношений Виктор все чаще оставался у Анны, пока она не предложила ему перевести часть вещей. «Ты правда этого хочешь?» — спросил он, обнимая ее. «Правда», — ответила Анна. «Мне нравится засыпать и просыпаться рядом с тобой». Виктор перевез к ней несколько коробок с одеждой, игровую приставку, любимые книги. Совместная жизнь началась относительно гладко. Анна отдала ему половину гардероба, выделила место в ванной для бритвенных принадлежностей. Виктор помогал с бытовыми вопросами, мог сходить в магазин, вынести мусор, иногда даже готовил свое фирменное блюдо – макароны с сыром и беконом. Единственным яблоком раздора стали финансы. Анна предложила ввести общий бюджет, откладывая часть средств на совместные цели. «Давай каждый будет вносить по 15 тысяч в месяц в общую копилку», – предложила она. «Это будут наши деньги на отпуск, крупные покупки или непредвиденные расходы». Виктор отнесся к предложению прохладно. «Я не очень люблю все эти подсчеты», — признался он. «Никогда не умел экономить». «Это несложно»,
— улыбнулась Анна. «Я покажу тебе простую таблицу, которую веду. Записываешь все доходы и расходы, и сразу видно, на что уходят деньги и где можно сэкономить». «Звучит как работа», — поморщился Виктор. «Я и так целый день с цифрами вожусь. Может, просто будем покупать, что нужно, когда нужно?» Анна не стала настаивать, но сама продолжила вести бюджет и откладывать деньги. Через 8 месяцев отношений Виктор сделал предложение. Это случилось во время выходных на природе. Они арендовали небольшой домик у озера. Вечером, когда они сидели на террасе с бокалами вина, любуясь закатом, Виктор опустился на одно колено и достал коробочку с кольцом. «Анна, ты самое лучшее, что случилось в моей жизни. Я хочу просыпаться рядом с тобой каждое утро, стареть вместе, создать семью. Ты выйдешь за меня?» Кольцо блеснуло в лучах заходящего солнца, золотое с небольшим бриллиантом, не роскошное, но красивое. «Да», — просто ответила Анна, чувствуя, как сердце заполняет тепло. Они решили не устраивать пышную свадьбу. Анна предложила скромную церемонию в кругу самых близких, а деньги, которые могли бы потратить на торжество, отложить на будущее. «Мама расстроится», — вздохнул Виктор. Она мечтала о лимузинах, ресторане, фате. «Это наша свадьба», — мягко напомнила Анна. «И я бы предпочла отложить эти деньги на наше будущее. Может быть, на первоначальный взнос за квартиру побольше». «У тебя же есть квартира», — удивился Виктор. «Да, но, возможно, через пару лет нам потребуется больше пространства, особенно если решим завести детей», — объяснила Анна. «Планировать нужно заранее». Виктор согласился, хотя и с заметным разочарованием. Свадьбу сыграли в небольшом ресторане, пригласив около 30 гостей. Светлана Петровна все же настояла на том, чтобы Анна была в традиционном белом платье, и молодая женщина уступила, выбрав простой, но элегантный наряд. Медовый месяц провели в Турции, недельный отпуск в 5-звездочном отеле по системе «Все включено». Анна отметила, что Виктор, обычно экономный в быту, на отдыхе не отказывал себе ни в чем. Заказывал самые дорогие коктейли, настоял на номере с видом на море, хотя тот стоил на треть дороже стандартного, записался на все платные экскурсии. «Я же не каждый день женюсь», — отмахнулся он, когда Анна осторожно намекнула, что можно было бы выбрать экскурсии поинтереснее, а не все подряд. «Хочу, чтобы ты запомнила этот отпуск надолго». Вернувшись домой, они официально стали жить в квартире Анны, продолжая сдавать вторую квартиру. Первые месяцы брака были наполнены бытовыми хлопотами. Они обновили кое-что из мебели, купили новую технику на кухню, строили планы на будущее. Однако первые тревожные звоночки не заставили себя ждать. Виктор все чаще задерживался после работы, объясняя это деловыми встречами и корпоративами. Анна не имела причин не доверять, но заметила, что муж стал более раздражительным, особенно когда речь заходила о деньгах. «Почему ты всегда так зациклена на экономии?» — спросил он однажды, когда Анна предложила повременить с покупкой новой игровой приставки. «У нас хорошие зарплаты, можем позволить себе жить в свое удовольствие». «Дело не в экономии, а в разумном планировании», — возразила Анна. «У нас есть ипотека за вторую квартиру, страховки, не забывай. Кроме того, нужно иметь финансовую подушку безопасности». «Вечная это твоя подушка», — фыркнул Виктор. «Мы не в 90-е живем, чтобы трястись за средства к существованию. Если что, родители помогут». Эта фраза заставила Анну нахмуриться. «Твои родители, Виктор?» «Твоей маме 60, она на пенсии, а сестра едва сводит концы с концами». «Какая помощь?» «Не понимаю, почему ты так негативно относишься к моей семье», — огрызнулся Виктор. «Я не отношусь негативно, просто трезво оцениваю ситуацию», — попыталась объяснить Анна. Такие споры стали повторяться. Виктор считал, что Анна слишком зажимает деньги, а она искренне не понимала, почему муж не видит ценности в планировании бюджета. Все изменилось после посещения его матери в день ее рождения. Светлана Петровна встретила их в новом наряде, который, как она похвасталась, купила в дорогом бутике.
и с сумочкой от известного бренда. О таком аксессуаре она давно мечтала. Анна молча переглянулась с Виктором. Финансовое положение Светланы Петровны было скромным, а других источников дохода у нее не было. После ужина, когда они готовились к отъезду, мать отвела Виктора в сторону. Разговор был тихим, но Анна расслышала обрывки фраз: «Кредит. Всего на несколько месяцев. Выручи». По дороге домой Виктор был молчалив. Уже в квартире он признался: маме нужны деньги. Взяла кредит на ремонт, не рассчитала сил. «Сколько?» — прямо спросила Анна. 200 тысяч. Виктор не смотрел ей в глаза. «Она отдаст, просто сейчас тяжело с платежами». «Виктор», — Анна старалась говорить спокойно, — «твоя мать на пенсии. Как она собирается отдавать такую сумму? Ну, ей помогает Ирина. Я тоже могу помочь». Он, наконец, посмотрел на жену. «Аня, это же моя мать». «Я понимаю», — вздохнула Анна. «Но 200 тысяч — это серьезная сумма. Мы могли бы помочь, но мне кажется, нужно поговорить с твоей мамой о финансовой ответственности». «Что ты имеешь в виду?» — нахмурился Виктор. «То, что нельзя брать кредиты, не имея возможности их выплачивать», — терпеливо объяснила Анна. «Особенно в ее возрасте». «Да брось. Все берут кредиты, мир на них держится», — отмахнулся Виктор. «Поможем сейчас, потом она сама разберется». Анна неохотно согласилась помочь, но этот случай заставил ее более внимательно присмотреться к финансовым привычкам мужа. Она заметила, что Виктор тратит значительную часть зарплаты на необязательные вещи: дорогой алкоголь, брендовую одежду, последние модели гаджетов. При этом в семейный бюджет он вносил нерегулярно и меньше, чем они договаривались. «Может, стоит пересмотреть наши траты?» — осторожно предложила она. «Например, ты мог бы отказаться от абонемента в тот дорогой спортзал, если ходишь туда раз в месяц. Есть отличный зал в нашем доме, в 3 раза дешевле». «Что за мелочность?» — возмутился Виктор. «Я зарабатываю достаточно, чтобы позволить себе нормальный спортзал. Не все хотят заниматься в подвале с тренажерами времен динозавров». «Дело не в мелочности», — начала злиться Анна, «а в разумном подходе к финансам. Мы тратим на твои хотелки больше, чем откладываем». «Мои хотелки?» — повысил голос Виктор. «А твоя машина, которую ты купила год назад, это не хотелка. Это не из семейного бюджета». «Это не хотелка. Я купила поддержанную машину по разумной цене и полностью за свои личные деньги, не из семейного бюджета», — парировала Анна. «В отличие от твоего айфона, на который ушла почти вся твоя зарплата». Ссора закончилась тем, что Виктор хлопнул дверью и ушел проветриться. Вернулся поздно, слегка пьяный. Утром он извинился, обещал больше внимания уделять совместному бюджету. На несколько недель в их отношениях наступило затишье, но потом история повторилась. Теперь деньги понадобились Ирине, чтобы внести первый взнос за машину. «Она копила, но не хватает», — объяснял Виктор. «Ей нужна машина для работы, она устроилась в другой салон, далеко от дома». «Почему бы ей не взять автокредит?» — спросила Анна. «Или подождать, пока накопит полную сумму?» «Процент по автокредиту огромный», — возразил Виктор, «а ждать она не может, работа начинается через неделю». В этот раз Анна была более твердой. «Извини, но мы только что помогли твоей матери. Я не против помочь Ирине, но меньшей суммой. Пусть возьмет кредит на часть стоимости». «Я уже пообещал», — смущенно признался Виктор. Анна не поверила своим ушам. «Не посоветовавшись со мной?» «Я не думал, что ты будешь против», — попытался оправдаться он. «Ты же всегда говоришь о взаимопомощи, о семейных ценностях. Взаимопомощь не означает, что мы должны спонсировать твоих родственников, когда они принимают необдуманные финансовые решения», — воскликнула Анна. «И да, решения о крупных тратах семейного бюджета мы должны принимать вместе». После долгих споров они договорились дать Ирине часть запрошенной суммы в качестве беспроцентного займа с условием возврата в течение года.
Ирина обещала выплачивать по 10 тысяч ежемесячно, но после третьего платежа временно прекратила выплаты из-за непредвиденных обстоятельств. Такие ситуации начали повторяться с удручающей регулярностью. То мать Виктора просила помочь с оплатой путевки на море, то сестре требовались деньги на стоматологическое лечение. Виктор не мог отказать родным и каждый раз обещал, что в этот раз точно последний. Анна все чаще задумывалась о том, правильное ли решение она приняла, выйдя замуж за Виктора. Она любила его, но финансовая безответственность мужа и постоянные поборы со стороны его семьи начинали серьезно омрачать их отношения. Окончательно ситуация испортилась, когда Анна обнаружила, что Виктор тайком взял кредит на крупную сумму и не сказал ей об этом. Она случайно увидела выписку на его телефоне, когда искала фотографии с их недавней поездки. «500 000?» — воскликнула она, показывая ему находку. «И ты не посчитал нужным мне сказать?» «Я собирался», — пробормотал Виктор, но быстро взял себя в руки. Мама нашла дом, внесла задаток. Ей нужно было срочно, а ты все равно бы не согласилась. То есть ты просто взял наши общие деньги и отдал их матери, даже не посоветовавшись со мной. Анна ощущала, как внутри нарастает гнев. Это всего лишь задаток, Виктор пытался оправдаться. Она вернет, когда продаст свою квартиру. Продаст? Ты же говорил, что она оставит ее Ирине. Но планы поменялись, неуверенно ответил Виктор. Ирина может пожить и с мамой в новом доме. А почему твоя мать вообще решила, что может позволить себе дом за 4 миллиона? Не унималась Анна. У нее же нет таких денег. Будут, упрямо сказал Виктор. Она продаст квартиру, что-то добавим мы. Мы? Голос Анны дрогнул. Я не собираюсь вкладываться в дом твоей матери. У нас свои планы, свои цели. Мы работаем, платим ипотеку, откладываем на будущее. А ты хочешь все это пустить на прихоть пожилой женщины, которая не умеет жить по средствам. Не смей так говорить о моей матери. Закричал Виктор. Она всю жизнь на нас с сестрой положила. Неужели теперь, когда у нее появилась возможность пожить в нормальных условиях, ты хочешь ей отказать? При чем тут я? Не выдержала Анна. Если ты хочешь помочь матери, помогай из своих средств. Продай машину, возьми кредит в конце концов, но не трогай наши общие деньги и тем более не смей претендовать на мою добрачную собственность. Ах, вот как! Виктор скривился от злости. Значит, когда речь идет о твоей собственности, то это твое. А когда о моих желаниях помочь родным, то это вдруг наши деньги. Это не так, и ты знаешь это. Анна старалась говорить спокойно. Я всегда честно вносила свою долю в общий бюджет, никогда не жадничала, когда речь шла о наших общих целях. Но это безответственная помощь семье, которая может поставить под угрозу наше будущее. Виктор, пойми, продолжила Анна, стараясь достучаться до его разума. Если мы сейчас потратим все сбережения, а потом, не дай бог, кто-то из нас потеряет работу или заболеет, что мы будем делать? Всегда можно занять, отмахнулся Виктор. У кого? У твоей матери, которая сама в долгах, или у твоих родителей, у которых только пенсия. Спор продолжался до глубокой ночи, но к консенсусу они не пришли. Виктор настаивал, что помощь матери – его долг, а Анна считала, что эта помощь должна быть разумной и не ставить под угрозу их собственное финансовое благополучие. На следующий день на их пороге появилась Светлана Петровна. Она явно была готова к серьезному разговору, нарядно одетая, с ярким макияжем. «Анечка, девочка моя», — начала она сладким голосом. «Виктор рассказал мне о вашем вчерашнем недоразумении. Я хотела бы все прояснить». «Конечно, Светлана Петровна», — сдержанно ответила Анна, пропуская свекровь в квартиру. «Я вас слушаю. Видишь ли, этот дом не просто прихоть старой женщины». Свекровь устроилась в кресле, расправив складки на дорогой юбке. «Это инвестиция в наше общее будущее. Представь, летом вы с Витей будете приезжать на барбекю на природе. Когда появятся дети, им будет где бегать,
играть на свежем воздухе. Разве это не прекрасно звучит? Заманчиво, согласилась Анна. Но почему бы вам не купить дачу попроще, посредством? Есть отличные варианты за городом в пределах 1,5 миллиона. В таком даже туалета нормального нет. Не говоря уже об удобствах. Светлана Петровна поморщилась. А в том доме, который я присмотрела, все как в городской квартире, только с садом, и расположен удобно, всего полчаса езды. И все же 4 миллиона – это очень серьезная сумма, заметила Анна. Вы уверены, что сможете собрать такие деньги? Ну, моя квартира стоит около 3 миллионов, подсчитала свекровь. Остается всего ничего, 1 миллион. Виктор говорил, что у вас есть вторая квартира, которую вы сдаете. Может, имеет смысл ее продать? Это же просто инвестиция, не то что родной дом для семьи. Анна почувствовала, как внутри закипает гнев, но сдержалась. Светлана Петровна, эта квартира тоже часть нашего с Виктором будущего, наш пассивный источник дохода, возможное жилье для наших будущих детей. Я не готова от нее отказаться. Но Витя – мой единственный сын. Голос свекрови дрогнул, на глазах появились слезы. Неужели он не заслуживает помочь матери, которая отдала ему все? Заслуживает, согласилась Анна. И я не против помощи в разумных пределах, но продажа квартиры – это мера, на которую я не готова пойти. Разговор принял неприятный оборот. Светлана Петровна перешла от слезных уговоров к скрытым угрозам и манипуляциям. «Знаешь, Виктор очень переживает из-за вашего конфликта», — сказала она, вытирая глаза платочком. «Говорит, что не узнает тебя, что ты изменилась после свадьбы, стала жесткой, меркантильной». «Интересно», — холодно заметила Анна. «А мне кажется, что это он изменился. Раньше мы оба ценили финансовую ответственность и планирование. А теперь он готов поставить под удар наше будущее ради сиюминутных желаний». «То есть ты ставишь деньги выше семьи?» Прищурилась Светлана Петровна. «Нет», — твердо ответила Анна. «Я ставлю долгосрочное благополучие нашей семьи, моей и Виктора, выше сиюминутных прихотей». Свекровь ушла явно недовольная, но Анна чувствовала, что смогла отстоять свою позицию. Однако это была лишь временная победа. Виктор, узнав о разговоре, устроил очередной скандал, обвиняя жену в черствости и неуважении к его матери. С этого момента их отношения стали стремительно ухудшаться. Виктор все чаще задерживался на работе, приходил домой поздно, иногда с запахом алкоголя. Анна погрузилась в работу, стараясь меньше думать о домашних проблемах. Они почти перестали разговаривать на личные темы, ограничиваясь обсуждением бытовых вопросов. В один из вечеров, когда Виктор в очередной раз не пришел ночевать, Анна всерьез задумалась о будущем их брака. Она все еще любила мужа, но понимала, что их взгляды на финансы и семейные отношения диаметрально противоположны. Возможно, им стоило расстаться, пока конфликт не достиг точки невозврата. Утром Виктор вернулся домой непривычно воодушевленный. Он принес кофе и круассаны из ее любимой пекарни, был внимательным и заботливым, как в первые месяцы их отношений. «Прости за вчерашнее», — сказал он, обнимая ее. «Я перебрал с коллегами, не хотел ехать домой в таком состоянии». Анна сдержанно приняла извинения, но внутренне оставалась настороженной. Такие перепады настроения у мужа обычно предшествовали новым финансовым сюрпризам. Ее опасения подтвердились через пару дней. Виктор вернулся с работы с бутылкой шампанского и коробкой дорогих конфет. «У меня отличные новости», — объявил он, открывая шампанское. «Маме одобрили ипотеку на дом». «Правда?» — с трудом скрыла удивление Анна. «При ее-то возрасте и доходах?» «Ну, не совсем ей», — уточнил Виктор. «Я выступаю созаемщиком. Плюс мы продаем ее квартиру, первоначальный взнос будет около 70%. Ежемесячный платеж получается совсем небольшой, мама легко потянет». «Созаемщиком». Анна почувствовала, как холодеет внутри. «Виктор, ты понимаешь, что это значит?»
Если твоя мать не сможет платить, платить придется тебе. А если не сможешь ты, банк заберет дом, и твоя кредитная история будет испорчена. Это может повлиять на нашу способность взять кредит в будущем, если понадобится. Не драматизируй, отмахнулся Виктор. Все продумано. Мы с Ириной будем помогать маме с платежами, если потребуется. Главное, что вопрос с домом решен, и без твоего участия, как ты и хотела. Анна понимала, что спорить бессмысленно. Решение уже принято. Но беспокойство не покидало ее. Она знала финансовые привычки семьи мужа и не верила, что все пройдет гладко. Их худшие опасения начали сбываться уже через 3 месяца. Светлана Петровна переехала в новый дом, продав городскую квартиру. Ирина, вопреки прежним планам, снимала комнату в коммуналке, объясняя это тем, что маме нужны были деньги на обустройство. Виктор регулярно ездил в пригород, помогая матери с ремонтом и обустройством, тратя на это почти все выходные и значительную часть семейного бюджета. Когда это закончится? Не выдержала Анна после очередных выходных в одиночестве. Мы почти не видимся. Ты все время либо на работе, либо у матери. Потерпи немного, попросил Виктор. Еще пара месяцев, и основные работы будут закончены. Потом будем ездить туда только отдыхать. Мне кажется, ты не понимаешь, грустно сказала Анна. Дело не только в твоем отсутствии. Ты тратишь наши общие деньги на дом, которым будет пользоваться твоя мать. При этом наши с тобой планы, ремонт в этой квартире, поездка в отпуск, все отложено на неопределенный срок. У нас есть крыша над головой, есть работа. Что тебе еще нужно? Раздраженно ответил Виктор. Можно же немного потерпеть ради близких. Анна поняла, что они говорят на разных языках. Для нее семья — это прежде всего они с Виктором, их благополучие и будущее. Для Виктора семья — это в первую очередь его мать и сестра. А жена должна принимать это как должное. Напряжение достигло критической точки, когда однажды вечером Виктор вернулся домой необычно взвинченным. Он метался по квартире, что-то бормотал себе под нос и избегал смотреть Анне в глаза. «Что-то случилось?» — спросила она. «Нам нужно серьезно поговорить». Виктор наконец остановился и посмотрел на жену. У мамы проблемы с банком. Из-за какой-то ошибки в документах они требуют досрочного погашения значительной части кредита, иначе грозятся изъять дом. «Сколько?» — прямо спросила Анна, чувствуя, что разговор идет к неизбежному. 2 миллиона, Виктор опустил глаза. У мамы таких денег нет. У меня тоже. Наши сбережения — это капля в море. И Анна уже знала, что услышит дальше. Я думал, может, мы могли бы продать твою, то есть нашу вторую квартиру. Виктор говорил быстро, словно боялся, что его перебьют. Сейчас хороший рынок, мы бы получили больше, чем вложили. Часть денег пошла бы на погашение маминого кредита, а остальное могли бы положить в банк или инвестировать. Анна молчала, пытаясь осмыслить ситуацию. В голове крутились десятки вопросов. Почему банк вдруг потребовал досрочного погашения? Что это за ошибка в документах? Нельзя ли рефинансировать кредит или договориться о рассрочке? Но она понимала, что спрашивать бессмысленно. Виктор либо не знал ответов, либо не хотел их озвучивать. «Нет», — твердо сказала она. «Я не буду продавать квартиру». «Почему?» — взревел Виктор, его лицо исказилось от злости. «Это единственный выход. Ты не понимаешь, что маме грозит потерять дом?» «Понимаю», — спокойно ответила Анна, стараясь сохранить самообладание, несмотря на бурю внутри. «Но почему расплачиваться должны мы? Это не наш кредит, не наша ошибка. Твоя мать приняла это решение самостоятельно, не посоветовавшись ни с тобой, ни тем более со мной. Она моя мать», — выпалил Виктор, его голос дрожал от негодования. «Я не могу позволить, чтобы она оказалась на улице. И я не хочу, чтобы мы остались без единственного актива, который обеспечивает нам хоть какую-то финансовую стабильность», — парировала Анна. «Мы работали, копили, планировали. Почему все наши усилия
должны пойти на покрытие чужих долгов, возникших из-за безответственности. «Ты просто эгоистка!» — крикнул Виктор, его глаза метали молнии. «Тебе плевать на мою семью». «Мне не плевать на твою семью, Виктор», — устало ответила Анна. «Но я считаю, что помогать нужно разумно, не ставя под угрозу собственное будущее. Продажа моей квартиры — это крайняя мера, на которую я не готова идти». «Значит, ты выбираешь деньги, а не меня, не мою мать», — прорычал Виктор, шагнув к ней. Анна выдержала его взгляд. «Я выбираю разум и ответственность. Я выбираю наше будущее, которое мы строили вместе, а не сиюминутное спасение твоей матери за наш счет». Наступила тяжелая тишина. Виктор тяжело дышал, его кулаки были сжаты. Анна смотрела на него с грустью и разочарованием. Она видела, как далеко они разошлись в своих взглядах на жизнь и семью. «Тогда решай сама», — наконец проговорил Виктор, отвернувшись. В его голосе звучала обида и отчаяние. «Но знай, я этого так не оставлю». Анна вздохнула. Она понимала, что этот разговор стал переломным моментом в их отношениях. Компромисс, казалось, был невозможен. Их взгляды на финансовую ответственность и семейные обязанности оказались слишком разными. Несколько дней они жили как чужие люди в одной квартире. Напряжение висело в воздухе, слова застревали в горле. Однажды вечером, после работы, Анна застала Виктора за компьютером. Он что-то яростно печатал, его лицо было красным от злости. «Что ты делаешь?» — тихо спросила она. Виктор резко обернулся, его глаза горели. «Ищу варианты. Как помочь матери без твоей драгоценной квартиры?» Анна молча наблюдала за ним. Она видела его отчаяние, его желание помочь близким. Но она также видела его нежелание слушать ее доводы, его эгоизм и неумение просчитывать последствия своих действий. В тот момент Анна приняла решение. Она больше не могла жить в постоянном напряжении, в ожидании очередного финансового кризиса, вызванного безответственностью мужа и его семьи. Она любила Виктора, но понимала, что их жизненные пути расходятся. На следующее утро Анна собрала свои вещи. Виктор молча наблюдал за ней, сидя на диване в гостиной. В его глазах читалась растерянность и боль. «Я ухожу», — тихо сказала Анна, поставив последнюю коробку у двери. Виктор поднял на нее взгляд, но ничего не сказал. «Я не вижу другого выхода», — добавила Анна. «Мы слишком разные. Наши взгляды на жизнь несовместимы». Она вышла из квартиры, оставив Виктора одного в тишине. В ее сердце была боль, но вместе с тем и чувство облегчения. Она сделала трудный, но, как ей казалось, единственно верный выбор. Впереди ее ждала неизвестность, но она знала одно: она больше не позволит чужой безответственности разрушать ее жизнь и ее будущее. Она сама построит свою жизнь заново, опираясь на свою целеустремленность и финансовую грамотность, которые не раз помогали ей в прошлом. И, возможно, однажды она встретит человека, который будет разделять ее ценности и смотреть с ней в одном направлении. Прошло несколько месяцев. Анна сняла небольшую квартиру в другом районе. Она с головой ушла в работу, стараясь заполнить пустоту, образовавшуюся после ухода. Иногда ей звонила Елена, рассказывала о новостях, осторожно интересовалась, как у нее дела. Общих знакомых у Анны и Виктора было немного, поэтому подробности их расставания не стали достоянием общественности. Однажды вечером, возвращаясь домой после работы, Анна увидела знакомую машину, припаркованную у ее подъезда. Из нее вышел Виктор. Он выглядел осунувшимся и усталым. «Привет», — тихо сказал он, не поднимая глаз. «Что ты здесь делаешь, Виктор?» — спокойно спросила Анна, стараясь скрыть волнение. «Я хотел поговорить». Он сделал неуверенный шаг к ней. Анна кивнула и жестом пригласила его подняться. В ее маленькой съемной квартире было неуютно и пусто по сравнению с той, которую они когда-то делили. Виктор огляделся, и на его лице мелькнула тень сожаления. «Как ты?» — спросил он, наконец.
«Я в порядке», — ответила Анна. «Работаю. Пытаюсь двигаться дальше». Наступило молчание. Виктор не знал, с чего начать. «Мама», — наконец произнес он. «У нее все плохо. Банк требует всю сумму досрочно. Квартиру она продала, этих денег не хватает. Дом могут забрать». Анна слушала, не перебивая. Она не чувствовала ни злорадства, ни жалости. Лишь усталость. «И что ты предлагаешь?» — спросила она, когда Виктор замолчал, ожидая ее реакции. «Я не знаю», — признался он. «Я думал, может быть. Ты бы могла помочь?» Анна вздохнула. Она знала, что этот разговор неизбежен. «Виктор», — начала она, глядя ему прямо в глаза. «Я уже помогла. Я отдала тебе часть своей жизни, свои нервы, свое спокойствие, пытаясь объяснить элементарные вещи о финансовой ответственности. Я была готова делить с тобой свою жизнь и свои ресурсы, но не для того, чтобы покрывать безответственность твоей семьи. Но это же моя мать». Снова повторил Виктор, в его голосе звучало отчаяние. «И я понимаю твою любовь к ней», — ответила Анна. «Но каждый взрослый человек несет ответственность за свои решения. Она взяла этот кредит, не подумав о последствиях. Почему я должна расплачиваться за ее ошибки? Я думал, мы семья», — прошептал Виктор. «Мы были семьей», — поправила Анна. «Но семья — это ответственность друг перед другом. Это умение слушать и слышать, это планирование совместного будущего. Ты же всегда ставил интересы своей матери выше наших общих интересов». Виктор молчал, опустив голову. Он, казалось, впервые задумался о том, как его поступки видели со стороны. «Я понимаю», — тихо сказал он спустя какое-то время. «Наверное, ты права. Я был неправ». Анна кивнула. Это было трудное признание для него. «Что ты собираешься делать?» — спросила она. «Я не знаю», — снова повторил Виктор. «Буду что-то придумывать. Продам машину, попробую взять кредит». Анна молчала. Она знала, что шансы невелики. «Прости меня, Анна», — сказал Виктор, поднимая на нее полные раскаяния глаза. «Прости за все». «Я прощаю тебя, Виктор», — ответила Анна. «Но это не значит, что все вернется на круги своя». Виктор провел еще немного времени в ее квартире, рассказывая о своих безуспешных попытках найти выход из ситуации. Анна слушала, но в ее сердце не было прежнего сочувствия. Она понимала, что каждый сам кузнец своего счастья и своих несчастий. На прощание Виктор попытался обнять ее, но Анна отстранилась. «Нам нужно идти разными путями», — сказала она. После его ухода Анна долго сидела в тишине своей маленькой квартиры. Впервые за долгое время она почувствовала не горечь утраты, а облегчение. Она закрыла одну дверь в своей жизни, чтобы открыть новую. Впереди ее ждала собственная, построенная по ее правилам, жизнь. И она была готова к этому. Прошло еще полгода. Анна устроилась на новую работу в компанию, занимающуюся инвестиционным консультированием. Ее опыт и знания в финансовой сфере оказались востребованы. Она быстро продвигалась по карьерной лестнице, погружаясь в мир цифр и аналитики. В свободное время Анна начала заниматься йогой, чтобы восстановить душевное равновесие. Иногда она встречалась с Еленой, делилась новостями, но старалась не вспоминать о прошлом. Однажды вечером, после занятия йогой, на ее телефон пришло сообщение от незнакомого номера. «Анна, это Виктор. Можешь поговорить?» Сердце Анны дрогнуло, но она быстро взяла себя в руки. После недолгих колебаний она ответила: «Да, Виктор». «Что случилось?» Его голос в телефоне звучал устало и подавленно. «Мама». Она потеряла дом. Банк его забрал. Анна молчала. Она не знала, что сказать. Это было ожидаемо, но все равно вызывало грусть. «Я пытался что-то сделать», — продолжил Виктор. «Продал машину, брал кредиты, но этого не хватило. Ирина тоже не смогла помочь». «Мне жаль», — искренне сказала Анна.
Несмотря на все, она не желала никому зла. «Я понимаю, что это моя вина», — вздохнул Виктор. «Я не слушал тебя. Я был слеп к последствиям своих действий». Снова повисло молчание. Анна не знала, чего он ждет от нее. «Я хотел попросить прощения еще раз», — наконец сказал Виктор. «По-настоящему. Ты была права во всем. Я разрушил наши отношения из-за своей глупости и безответственности». «Я знаю, Виктор», — тихо ответила Анна. «И еще. Я хотел сказать спасибо», — продолжил он. «За то, что пыталась меня вразумить. За твое терпение. За то, что ты была такой сильной». Анна почувствовала, как к горлу подступает ком. Эти слова звучали искренне, и в них не было прежней самоуверенности. «Надеюсь, у тебя все хорошо», — добавил Виктор. «Ты заслуживаешь счастья». «Спасибо, Виктор», — ответила Анна. «И тебе тоже». Они попрощались. Анна долго держала телефон в руке, размышляя над этим разговором. Впервые за долгое время она не чувствовала обиды или злости. Лишь легкую грусть и понимание того, что каждый совершает ошибки и несет за них ответственность. Жизнь Анны продолжалась. Она строила свою карьеру, занималась любимым делом, встречалась с друзьями. Однажды на одной из профессиональных конференций она познакомилась с интересным мужчиной, который разделял ее взгляды на жизнь и финансы. Их отношения развивались постепенно, без спешки и давления. Анна чувствовала себя спокойно и уверенно рядом с ним. Прошло несколько лет. Анна жила в новой просторной квартире, которую купила сама, без чьей-либо помощи. У нее была любимая работа и надежный партнер. Однажды она случайно увидела в новостях репортаж о банкротстве небольшой строительной компании. На экране мелькнуло знакомое лицо, постаревшего и осунувшегося Виктора. В репортаже говорилось о финансовых махинациях и больших долгах. Анна вздохнула. Она не испытывала злорадства. Скорее, печаль о том, что человек так и не смог извлечь урок из прошлого. Она подумала о том, как важно быть ответственным за свои решения и как дорого может стоить чужая мечта, построенная на чужие средства. Анна посмотрела в окно на яркое солнце. В ее жизни был новый день, полный возможностей и надежд. Она сделала свой выбор, и этот выбор привел ее к спокойствию и независимости. И она знала, что это только начало ее собственного, счастливого пути. Спасибо за прослушивание. Буду безмерно благодарен, если оставите свое впечатление о истории. Также с удовольствием почитаю ваши пожелания и рекомендации по поводу улучшения видео. Хорошего дня, мира и крепкого здоровья.